Проблема сегодняшнего нашего доклада по лечению кашля, она, конечно, является чрезвычайно актуальной, потому как кашель – это одно из самых частых проявлений респираторных инфекций. Бывает и не респираторных, конечно, но мы сегодня говорим именно о респираторных заболеваниях. И, конечно, выбрать какой-либо препарат при лечении кашля – это не всегда просто. Тем более, что приходят и спрашивают: дайте что-нибудь от кашля. От кашля – это значит подавить кашель, если по правилам говорить. Ну, а подразумевается в этом понятии, конечно, что-то при кашле. И кашель, конечно, это очень частый симптом, какой-то патологический симптом, в частности, при респираторных заболеваниях, хотя могут быть и другие причины. То есть это сигнал бедствия, это какая-то проблема существует. С другой стороны, кашель – это защитный механизм. И какие заболевания? Их очень много заболеваний, которые приводят к кашлю. Это, конечно, заболевания органов дыхания на первом месте. Но мы видим, что здесь могут быть и другие заболевания. И заболевания желудочно-кишечного тракта, и паразитарные, и заболевания сердечно-сосудистой системы, и психогенный кашель. То есть очень много. И среди заболеваний органов дыхания, конечно, на первом месте это стоят респираторные инфекции дыхательных путей. Но могут быть, мы видим здесь большой перечень других заболеваний, не воспалительного характера, острого воспалительного характера. Это аллергические, это аспирация дыхательных путей, может быть, это хроническая бронхолегочная патология, хронические заболевания лор-органов, туберкулез, онкопатология и так далее. И все это сопровождается кашлем. И поэтому, безусловно, в этом должен разобраться врач, который должен посмотреть и определиться, что у больного. Но, тем не менее, респираторные заболевания встречаются достаточно часто и не всегда респираторные все привыкли и очень часто занимаются и самолечением, или приходят к вам за помощью, что-нибудь дайте от кашля. И какие препараты мы при респираторных заболеваниях используем? Что выбрать? Противокашлевые, раз есть кашель, значит противокашлевые просят, хотят использовать, отхаркивающие, муколитические и бронхолитики. Вот это основные группы препаратов, которые мы используем при лечении кашля. В норме у здорового человека вот такая слизистая дыхательных путей. И здесь у нас есть слой золя, где у нас движется мерцательные эпители, которые выполняют эту защитную функцию, и сверху тоненький слой геля. Вот это такова структура. И если это схематически представить, то все чужеродное, что-то попало, мы дышим в окружающей среде. Те же самые какие-то возбудители тоже могут попасть на слизистую. И в норме этот защитный механизм выполняется каким образом? Вот сверху слой геля, к нему прилипает это что-то чужеродное, частички какие-то, и в том числе и даже какие-то возбудители, и пока они не проникли еще в дыхательные пути, и удаляется путем движения ресничного эпителия. Это называется мукоциллярный клиренс. И при респираторных заболеваниях разные по этиологии, разные по нозологическим формам заболеваний, они сопровождаются кашлем, и при этом нарушается мукоциллярный клиренс. Он может нарушаться у нас как в двух вариантах, либо за счет уменьшения слоя золя, а слой золя это там, где движется, я на предыдущем забыла показать, там, где движется мерцательный эпителий, вот он слой золя, там, где осуществляется его движение, и затем верхушечками убирается в слой геля, и в геле уже вот прилипло что-то чужеродное, и продвигается и удаляется изнутри наружу. Вот такой вот простой механизм. И если у нас этот слой золя сухой, да, то реснички, конечно, движутся очень плохо. И при этом мы слышим кашель непродуктивный, то есть мы слышим его сухой. Но функция мукоциллярного клиренса не выполняется адекватно. И в этом случае какие методы лечения мы сейчас посмотрим. А второй вариант нарушения мукоциллярного клиренса – это когда увеличение слоя геля, то есть сверху у нас
очень много этого геля, и развивается вот такой вот на картинке показано мукостаз, да, то есть невозможно выполнение этой защитной функции мукоцилиарного клиренса на удаление инфицированной мокроты. Вот. И та, и другая ситуация она сопровождается кашлем. И придет к нам больной и скажет: у меня кашель. Какой кашель? Это уже надо разбираться. И кашель, понятно, это основной механизм очищения бронха при гиперсекреции слизи и при поражении мукоцилиарного аппарата. Вот когда у нас нарушение мукоцилиарного аппарата за счет уменьшения слоя золя, да, кашель непродуктивный. И больной говорит, и мы слышим, и больной говорит, что у меня кашель сухой. Это всегда будет так, он всегда будет сухой. Когда речь идет об увеличении слоя геля, то здесь сложнее. То есть здесь у нас образовался этот слой густой, но кашель продуктивный, то есть он с мокротой. Там не было мокроты, здесь с мокротой. Но при этом он может откашливаться, да, и когда откашливается, и мы слышим, как влажный кашель, то есть он продуктивный, мокрота есть, и мы слышим кашель влажный. Это понятно, это естественно, и здесь мы даем какие-то препараты мукоактивные, которые разжижают мокроту и удаляется. А вот другой механизм, это сложный. То есть мокрота есть, она придавила вот этот мерцательный эпителий, и кашель, она настолько вязкая мокрота, что не откашливается, и он слышится как сухой. Как сухой. И вот это сложный момент в клинике, потому что здесь самое главное не подавить этот рефлекс. И когда, то есть вот он-то и там продуктивный, здесь он эффективный, то есть он откашливается, а здесь неэффективный, сухой. И поэтому в данном случае понятно, что такое кашель, вот основной механизм и так далее. Но по классификации, вот он влажный, вот то, что мы сейчас разбирали внизу, по экспекторации он продуктивный и непродуктивный, да? А по клинике он сухой и влажный. Да? Мы поняли, что клиническая ситуация не всегда соответствует тому, что есть на самом деле. И поэтому, когда у больного кашель эффективный, он влажный, когда он неэффективный, он сухой. И вот здесь слышится как сухой. И в данной ситуации мы должны с вами, самое главное, не подавить эту ситуацию. Мы должны способствовать тому, чтобы мокрота разжижалась, и она будет легче удаляться. То есть основная задача при непродуктивном кашле – регидратация, восстановление слизи. И здесь мы даем отхаркивающие всевозможные препараты. То есть всевозможные препараты, которые мы используем при сухом кашле. Внизу здесь написано о том, что ингаляции с минеральной водой было время когда-то, да, мы делаем при сухом кашле, увлажняем, да, и делались ингаляции, в том числе и рекомендовали с минеральной водой. Но это неправильно, потому что минеральная вода разрушает вот тот вот мерцательный эпителий, те реснички, которые движутся в слое золя, и вот эта функция защитная, она нарушается. И поэтому ингаляции делать нужно только с физраствором. Это можно, это делается. Сейчас ребулайзеры, все там дома часто используют родители. Но если к вам обращаются, тоже подскажите им, что с минеральной водой делать не надо в этой ситуации. Только с физраствором. Когда же у нас продуктивный кашель, у нас задача и когда он влажный, когда мы слышим откашливаться, и когда он малопродуктивный, вот та ситуация сложная, которую мы не видим, но слышим иногда неправильно, везде снижение, направлено лечение на снижение вязкости и адгезивности и на усиление отхаркивающего эффекта. Поэтому здесь самое главное не дать, потому что слышим мы сухой кашель, самое главное не дать противокашлевые препараты. К сожалению, на сухой кашель очень часто приходят родители, что их раздражает вот этот вот кашель сухой, это беспокоит и подавляет.
Этого не должно быть. К сожалению, это встречается достаточно часто, потому что иначе тогда вся эта вязкая инфицированная мокрота, она остается, воспаление продолжает усиливаться, да, и мы получаем, наоборот, противоположный эффект ухудшения состояния больного. И здесь из мукоактивных препаратов, конечно, когда у нас продуктивный кашель, всем хорошо известны эти препараты. Мы даем препараты мукоактивные, амброксол, ацетилцистеин, карбоцистеин. Уже какой из них выбрать, это дело уже врача-педиатра, если это в детстве. Но эти препараты, разные точки у них приложения, но тем не менее они направлены на разжижение, и, соответственно, мокрота становится не такой вязкой, и на удаление. Если это гнойный процесс, конечно, ацетилцистеин. И если это вязкая тягучая мокрота, тоже ацетилцистеин. Ну и амброксол и карбоцистеины тоже могут использоваться при этом состоянии. Вот механизм действия у них у всех разный. Амброксол стимулирует цилиарную активность за счет снижения адгезивности, то есть прилипания этой мокроты к слизистой. И, соответственно, удаление секрета происходит легче и увеличивает синтез сурфактанта, что влияет уже вот при пневмониях, например, в этом плане амброксол, конечно, имеет какие-то преимущества. Ацетилцистеин, я уже сказала, что за счет разрушения этих дисульфидных мостиков, привязки при гнойной мокроте, этот препарат широко используется. Ну и есть вот третья группа карбоцистеинов, она как бы наиболее молодая по происхождению. Тоже здесь идет воздействие на ферментную систему, серовилтрансфераза, или соотношение фукомуцилов и сиаломуцилов, которые входят в состав слизи, меняется. И тогда мокрота становится более эластичной, менее вязкой. Вот. Когда мы назначаем муколитики, рекомендуем муколитики, не должны они назначаться на ночь обязательно, потому что разжижается мокрота, она легче удаляется, ее больше становится. Это нужно все, что разжижается, удалить, откашлять и так далее. И поэтому поздно не назначается. Вот. И обязательно, конечно, проводится какая-то гимнастика, то есть постуральные дренажи, дыхательная гимнастика, чтобы разжиженная мокрота была эвакуирована. Вот. В последнее время очень часто используются комбинированные препараты, которые включают различные компоненты, либо вот растительные препараты, которые обладают различной точкой приложения. И при лечении респираторных заболеваний, при лечении кашля очень широкое значение имеет использование с древних времен. Это препараты плюща, потому что плющ обладает источник сапонинов, и он обладает секретолитическим, муколитическим и бронхолитическим действием. То есть это природный, конечно, такой препарат, который очень эффективно и надежно может быть рекомендован. И мы видим, что помимо вот этих всех факторов, которые мы назвали, он еще обладает и противовоспалительным действием. Он разжижает мокроту, бронхоспазмолитическое действие, противовоспалительное, и поэтому этот препарат, конечно, очень удобно рекомендовать, вот, не задумываясь над тем, о чем мы говорили раньше. Вот этот можно при этой ситуации, этот подавляет, этот действует на вязкую мокроту и так далее. Здесь более универсально получается с этой позиции, и поэтому препараты плюща очень широко используются, мы с вами смотрели с древних времен, ну а сейчас уже на основе плюща уже есть препараты. Вот в частности, препарат Гиделикс, он есть и сироп, и есть капли, Сироп дается с рождения, это очень удобно, и капли с 2-летнего возраста. То есть препараты плюща широко используемый, Гиделикс препарат, проверенное качество. Вы видите, какая общая оценка эффективности, переносимости, практически побочных эффектов никаких нет. Вот мы даем Гиделикс
с рождения. Есть другие препараты, содержащие ключ, и видите, там с года, с 2 лет тоже могут быть использованы. И поэтому, конечно, это защитный механизм, его ни в коем случае не надо подавлять. Просто нужно назначить препарат и порекомендовать то, что безопасно и эффективно. Вот должен быть выбор, конечно.